Всем привет, с вами Фрост, и сегодня у нас с вами наша, возможно, кем-то очень любимая рубрика «Эксперименты», которой я иногда балуюсь. Зажигалки. Когда я еще был шкитом таким, я не знаю, мелким, мы вечно покупали вот такие зажигалки в киосках. С серьезным лицом приходили в киоск, но продавщик таким: нам зажигалку, пожалуйста, 3 таких шкита, таких по колено и такие. Ну ладно, может быть, по пояс. Такие зажигалки покупали, ходили, жгли их, раскручивали вот эту вот фиговинку, чтобы покруче огонек можно было сделать. И вот так ходили, поджигали всякие... Да, они также ломались. Давай. Всегда лайк, если так же. Поджигали всякие объявления на дверях и прочую фигню. Ну как, чем еще развлекаются подростки? Сейчас они в контру играют, а мы тогда жгли всякую херню. И просто самый жир был это кинуть вот такую зажигалочку в костер. Что мы сегодня с вами сделаем? Только не одну, а целых 500. Допустим, это загорится. Главное, это безопасность. Все, меньше слов, больше дела. Я знаю, зачем вы сюда пришли. Да будет эпик. Все, добавим немножечко жару. Безопасный чувак, проверяй нашу безопасность. Да будет жара.
Ну все, ребят, на этом наш видосик подходит к концу. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, делитесь этим видео с друзьями и не повторяйте этого сами. Потому что у вас нет такого безопасного чувака, который все сделает безопасно. Всем удачи и всем пока-пока.